Вітаємо на нашому каналі головну відьму країни Марію Тиху. Машо, для якого міста ти відчуваєш найбільшу небезпеку? Київ я смотрела. тому що ми порусну про Київ тобто Я розумію, що це Київ, обстріл будет. Мене це цікавило. Що ще? 14 була спокійно, вроді би. Ну, да. ну у нас было спокойно, не знаю, как там где-то, не читала новости. Ну, как-то так. Че плануют россияны завдавати удару по Верховней Раде? Які у них цілі? Немножко позже. По Верховней Раде, говорят, снова будут. То есть сейчас, ну, у них, у них цели, как и было. Военные стратегические объекты, логистика, там, мосты, железные дороги и так далее. Ну, уже понятное дело, что оно прилетает все равно в другое место очень часто. То есть, понятное дело, что по девятке в игральной колоде это спальный район, это спальные дома. Ну, эти жилые дома. Ничего нового не скажу. По целям вообще ничего нового не скажу. Начали ТЭПС уже не обстреливать, но мы об этом тоже говорили еще, еще. в конце августа. Там начала под... уже энергосистема, типа они, так поняла, готовились, и потом уже они попытались вот э, они там бомбили, что-то еще, и мы предсказывали на прошлой неделе, что Что стоят в Киеве в опасности тоже и там ещё какая-то ударница, которая находится. Ударница и, ну, я выберя, я не помню уже, где там адреса у них. Чому зараз у всіх дуже пригнічений стан? Що буде далі? Посатної енергії я не знаю. Э, смотри, два по енергії без карт скажу. Если вот 3 года войны, у меня абсолютно было спокойно, абсолютно я не ловила никаких паничек и так далее, а сейчас у меня какая-то Какая-то странная энергия, вообще хаотичная абсолютно, депрессивная и так далее. Это началось, наверное, с... с июля. С июня, с июля. С июля даже. Это июль, август, сентябрь. Три месяца, понял? Не знаю, как будет дальше. Я думаю, что это все связано с тем, что начали они больше сдавить обстрелами, наверное. И, возможно, я же еще чувствую, где-то улавливаю какие-то события, которые вне наших ушей, вне наших глаз. То есть, возможно, что еще происходит, понял, мы об этом не знаем, да, но я могу это чувствовать. Какие люди могут... Отягощающая такая обстановка просто, поняла, идет. И ни туда, и не сюда. Плюс, конечно же, мы еще посмотрели, как реагируют наши партнеры на обстрелы в Польше и так далее. То есть они нифига не умеют, не сбивают шахеды элементарно, ничего. И, в принципе, никто не реагирует, видишь, даже на обстрелы. Поэтому... Не знаю. Ну, понятно, что такая отягощающая обстановка, потому что кроме Украины, я так понял, никто не поможет нам. Только мы сами себе. И все. Путин распочне войну с Европой. Да, там Польша в первой списке будет. Даже не Латвия, не Литва. Он хочет, видишь, типа это показательно было. Если бы они отреагировали бы, это одно было бы. Они не отреагировали никак. Он дальше будет сейчас пытаться гатить по ним. Сейчас больше будет шахедов туда лететь. Потом рано или поздно ракета полетит туда. И они снова не отреагируют никак. Вот. Поэтому, да. Планирует ли Путин пойти на Европу? Десяточку, конечно, да. Ну, конечно. Да, нет, да, да. Путин хочет пяты на эти страны? Какая его мыта? реальный момент, да. То есть нужно по истории посмотреть. Е, он же там сказал, вышел в этом, типа в, в видосе какой-то был в интернете, типа, что это все стали нам подарили полякам и так далее. Нужно посмотреть просто по, по карте в те годы, какие территории вообще, что там было, что происходило. Понял? Тогда... Он ориентируется типа, на старые карты, он ориентируется на старые какие-то вот эти вот союзы. Он ориентируется тупо на, на СССР, поэтому нужно вот там вот копаться, смотреть. Вот четко по сценарию ничего, ничего. не меняется абсолютно, видишь, там. Ну, то есть все вот как вот было, так вот оно и идет. Я сомневаюсь, что он пойдет сейчас. Это просто мысли пока что. Mm -hmm. Надо позже смотреть. Я думаю, что будет пока процесс. Россияне планируют дойти до Приднестровья. Да, есть такая вероятность. Ну, Туспиковый вниз, да, планируют. Туступовый, да, да, да. Окупировать. Какими угу. будут предвестники закинчения войны? Ну, у меня есть на канале видео, я специально сделала. Было когда-то видео «Предвестники окончания войны» называлось, это первое. Там все уже предсказания сбылось, даже вплоть до того, что Папа Римский умрет. Четко все. Плюс сейчас я новое сделала, вторую часть специально пересмотреть. И там один из предвестников окончания войны как раз таки было, что Путин захочет какую-то еще страну. То есть там прям карты показывают, что вот он... Я думаю, это Польша. По сути, оно есть в предвестниках паузы в войне, давай так скажем, не окончания, не верю в окончание, паузы в войне, но есть. Есть, есть, там такое есть, касательно другой страны какой-то. По сути, можем как бы с нескольких да, сторон посмотреть на это. С одной стороны, как бы, ну... Хотя, учитывая, как поляки относятся к нам, честно, я не испытывала какого-то такого прям жалости или чего-то к ним. Ну, мне хотелось, чтобы больше шахеды по ним летели, честно. Я не знаю. Может, только это у меня так, конечно. Может, как бы и не только у меня. Я думаю, что у людей тоже самое было желание. Вот. но понятно, что есть хорошие люди в Польше, да, и, и хорошие, и плохие, и наши там живут. Понятно. Просто... Учитывая их отношение к нам, еще раз говорю, хотелось бы, чтобы они прочувствовали на себе. Поняла, как они нам прикрывали границы, что вообще происходит на границе сейчас. Я там еле прошла, когда в Швейцарию ехала. Это ужас. И вместе как бы хотелось. Поняла очень. То есть, с одной стороны, как бы, ну, плохо, что там они шахедами их тоже обстреливать будут еще больше. Посмотришь, ракеты будут лететь скоро. А с другой стороны, это как бы есть в предвестниках окончания войны. То есть, как бы, значит, движение какое-то идет, все равно. Это одно из событий. понял? То есть, как бы, двояко. Ну, вот так. Я уже просто не помню, там, это было, потом э, какое-то убийство какого-то там. Там восьмерка падает. Мужик, восьмерка, я уже говорила, что это карта разговора. Вот я по восьмерке иду, да? Я там, типа, у меня какая профессия? Говорить сейчас, правильно? Я как блогер тоже, да? Типа, числюсь. Это блогерская карта. Э, восьмерка может быть опять-таки связана с... Пиковый король там выпал. Какого король это статусный мужчина, политик, там, блогер, либо богатый какой-то мужчина. Убийство какого-то мужика, или это блогер, или это политик, потому что, смотри, у нас разведка тоже по восьмерке идет. Это информация, восьмерка это еще карта информации. То есть будет смерть кого-то, кого-то мужика. Либо это блогер, либо политик, либо вот связано с разведкой. Сейчас все это в совокупности. Политики тоже блогерами считаются, потому что они активно сейчас все, да, там на страничках у себя и так далее. То есть карты их тоже могут воспринимать как людей, которые ведут активную какую-то жизнь в плане медиа. Это нормально. То ли это уже произошло с Парубием, может это он, поняла, падает, может это еще будет, потому что я спросила, какие события. С одной стороны, если это поруби, значит это уже вот произошло. То есть, соответственно, одно из событий, которое приблизило все равно нас к окончанию войны, понял? То же самое, что было по-моему, это было предвестники прошлое видео окончания войны. Там убийство какой-то женщины было, это Фарион было. То есть там тоже, поняла? Но ну, вот, вот, это как-то так, вот, вот такие вот все события, которые в совокупности дают все равно потом ну, эту паузу в войне. То есть оно ну, к этому движется, поняла, Все. Я сегодня первого раза за все время, я, ты ж знаешь, я же никогда не смотрю окончание войны, потому что я пока не увижу предсказания, вот четко воочию, во сне или где-то. Я не успокою. Сейчас, типа, и так тяжело с этими обстрелами совсем. Я уже не могу. У меня уже нервный срыв. Вот. Сегодня первый раз. Мы спросили. Говорю, ладно, скажите какую-то хорошую новость. Давайте так, говорю. Окончание войны. Какой год? Сейчас 25-й. Покажите мне, какой будет. Вот 20 какой? Покажите число. Показывают семерку. Понял? 27-й, типа. Я говорю, ага. Давайте проверим по-другому, говорю. Значит, давайте сделаем так, говорю. Мне сейчас 29 лет. Соответственно, в 27 году мне будет 32. Правильно? Правильно. Давайте говорю, покажите, пожалуйста, сколько мне будет лет, когда будет окончание войны. Карты показывают 2. То есть карты уже, понял, где-то улавливают. 32, 20, вот оно совпало. Понял? Я говорю, хорошо, а когда будет какая-то пауза, типа, ну вот, вот как вот на Пасху там два дня, да, пауза перемирия, окей, приезжает Кэллах, вот пауза, все тишина сразу. Когда будет что-то такое глобальное, вот типа тихо, вот прям что-то вот. Потому что понятно, что окончание войны там карты могут воспринимать, типа как документы подписать, бюрократия, вся эта херь, там пока оно готовится будет, все это понятно, да, это будет долго, Ой, карту это долго будет, все понятно. А тут получается, показывают, что будет какое-то перемирие, какое-то затишье в 26 году. -то, то есть это очень хорошая как бы новость, я очень рада, надеюсь, что так оно все и будет. Но, ну да, вот это первый раз такое посмотрели, я как бы пока не особо к этому привязываюсь, потому что я хочу видение видеть, но посмотрим. Что мало на увазе Пугачева, когда сказала, что 2027 рік станет каким-то вырешальным. что такого может статися? Ну, может, типа, она имела в виду про какую-то власть внутри России, внутри страны, там, поняла что-то. Девятка Пиковая. Откуда она знает это? Пиковая лет. Но ну, я не знаю, типа нету того, что она четко уверенно знает. Мне кажется, где-то ее какие-то может там. Ну умная женщина, мудрая. Может, у нее реально какие-то там тоже есть, знаешь, сны или что-то еще. Я думаю, что в ней это присутствует. Мне почему-то так кажется. Ну, помимо того, что там мог, мог кто-то сказать, но опять-таки, я, я его спрашиваю карт, откуда она знает, я же как бы подразумеваю по тем, что, может, сказал кто, знаешь, ей что-то, какая-то разведка или что-то еще, а тут падает и типа, нет. У нее свое какое-то, видимо, чуйка или что-то типа того, ну, не знаю. Чи правда, что в роду у Пугачевой были ведьмы? Я думаю, что да, у нее есть энергия какая-то такая, она такая, ну, такая женщина, интересная женщина, да типа она мне импонирует я ее уважаю в личность думаю что есть четверка пиковая сейчас десятка крестов я думаю что да на Буданова готовится замах ну, пикового лет пока нет видишь ну я смотри как типа я думаю, что на него всегда он всегда на крючочке, а также вот и Зеленский и так далее, но прям в ближайшее время нет. Нет, нет, нет. Чистая Украина, другую Корею. Ну, пиковая дама падает. Ну, карта зла, кстати. Ну, может быть, да. Ну, если он это так воспринимает, возможно, просто по-разному воспринимать можно, поняла? То есть карты не покажут этого. Это его личное восприятие. Допустим, я об этом никогда не думала, понял? То есть я не воспринимаю так, чтобы будет как, как вторая Корея. Но по сути, если так логически подумать, да, действительно, там оккупированная территория, да, действительно, они как под конвоем живут все. Ну да, возможно, да. да. Украинская влада готова, пьеты на территориальные поступки. Я не думаю, что он про это говорил. Мне кажется, что он просто говорил, что из-за того, что там оккупативная влада живет, там люди вот под надзором, под таким, понял, как в Корее, и шаг вправо, шаг влево, расстрел. То есть он про это говорил. Не про то, что мы отдадим территорию, а просто о том, что сейчас там так люди живут. Понял? Типа как под конвоем. Ну да, возможно. Сомневаюсь, что Зеленский готов поступать с территорией, но если бы он был бы готов, то уже давно бы отдали все бы. Понимаешь? Никто бы ничего не ждал. Новий ковід створений штучно. Чи правда, що його запустили росіяни? Пікова дама. Я думаю, що можливо, штучно. як і перший штучно в принципі, теж не був создан. Ну і я сумніваюся, що росіяни, якщо чесно. Мені Чи очікувати обміни найближчим часом? Блин, какая-то пауза в обменах. Все чуть-чуть так шло, а потом какая-то пауза резко произошла вот сейчас. Но нам карты сегодня показывали, что конец, конец сентября должны быть. То есть продолжится все равно по десятке. То есть не, сейчас задержка какая-то просто есть, я думаю, с той стороны. Но продлится, да. В конце сентября должны быть карты, по идее. Чего ожидать на Херсонщине? Ну, карты показывают шестерку пиковую, десятка. Я думаю, с октября начнется. Десятка это тут про сроки. Это октябрь месяц, там какое-то наступление будет Херсонщина, россияне. Дальше какая еще область? Чего ожидать на Запорожском направлении? Ну, вот пиковая да, падает карта зла снова. То есть семерка бубновая, это про то, что там постоянно все это идет, как бы ничего не меняется пока. То есть там постоянное на наступление. Ничего не останавливалось нигде. И дальше продлится тоже оно. Семерка пиковая, пока карта гроба падает. Ну пока ничего не меняется. То есть для нас не очень хорошо. И плюс там станция, не будем забывать. Чего ожидать на Донеччине и Луганщине? Донецкая, Луганская наступление россиян. Ну, карты воспринимают, конечно, у россиян там хорошее положение, два туза пада, десятка бубновая, ой. Они в десяточку, ой. видишь? Там, видишь там. Угу, угу. Донецкая только что была, да, Луганская. А у нас направление, как там дела? Какова девятка? Плохо. У них там тузи падают, видишь, перевага, типа, у кого. Чого очікувати на Харківщині? А у нас. Ну, десяточка у нас падає. Туз піковий вверх, і пікового волей. Тобто, якісь -то переміни можуть бути у нас в лучшу сторону. Кстати, там харківське направление. Но там туз піковий вверх, це різкі переміни. Тобто, що что-то таке, що ми что мы поменяем немножко с ними позиції, нам полегче стане. То есть пока нет смысла смотреть. Я на всю Харьковщину смотрю, в общем. Я думаю, что оно и показывает пиковой карты, там, где самое сложное, понял? То есть резко какая-то перемена. Чего ожидать на Куп'янському напрямку и на Сумщине? На Сумщине. У нас как дела? Ну, восьмерка пиковая, ведь падает, скромная. Но движение у них там идет тоже какое-то. Ну у них тоже проблемы там есть пиковая десятка падает и король пиковый, то есть русское направление для них сейчас такое одно из самых сложных, я бы сказала. Но мы не учитываем Донбасс. Так-то. Пиковая, пиковая карта и у них и у нас падает. То есть там как-то пором. Поняла оно? Трамп допоможе Украине завершить войну и перемогти. Ну, перемога – это громко сказано, шестерка пиковая падает. Не воспринимаю перемогу, это все. Семерка пиковая. А итог? Пикового лет. А кто поможет Украине закончить войну? В новый туз. Сейчас. Мы крестовой картой падаем, если мы сами себе. Вот, наш, наш виш, типа желание девятку крестова король. Мы сами себе ну, карта тут з выпал. Это типа как действительно какой-то союз может быть. Типа НАТО или кто-то еще понял? То есть карты могут воспринимать? Это как НАТО или ЕС, но второй раз, когда я переспросила, говорила спеціально у нас крестова карта, мы себе и выпали сами. Понял, самі себе поможем. Хто і що може вплинути на те, щоб ця війна нарешті закінчилася? Де я ось на основі відкрити це по картам. Тож тобто, карти нам показують те, що, знаєш, типу, як нет відповідя такого, щоб може хто-то. Ти хочеш, просто як время прийдёт і все, понял? Угу. Просто время определённое после конфлікт, тобто вот не показують допомоги від кого-то. Скільки років триватиме війна, якщо рахувати від повномасштабного вторгнення 2022 року? сколько лет будет война в Украине длиться? Четыре года. Видишь, карты показывают. Или какая-то будет пауза, а потом, типа, как... Ну, я просто даю, типа, знаешь, такой вот промежуток еще, потому что там пока эти все бюрократы подпишут документы все какие-то, понял, там еще могут растянуться, ну а до конца, когда бумажки подпишут и все остальное, пятерка падает, видишь? Посмотрим, дай боги. Що, так воно і було. що буде з Кримом після завершення війни? З Кримом? Не знаю, поки що не дивилася этого. Ну, поки не вижу, що Крим будет Україна. Вот 9 пікова вниз ідей, Росія. Ну, Росія видиш, що спадає. Пока що Росія є. Не знаю, що будет дальше. Я, кстати, про Крым постоянно забываю. Вот я даже про Донбасс вспоминаю, поняла, когда начинаю думать про окончание войны, а про Крым забываю, будто вот его нет. Но не знаю, почему такая реакция, хотя крымчанка наполовину. Это очень странно. Может, потому что там какое-то решение уже принято у них. Крыму, не знаю. Или может быть такое, что туз падает, понял, что вообще отделится все ну, татарами. Посмотрим. Ну, по Украине девятка пиковая падает, я не знаю. Может, это автономная республика так и останется, но, поняла, отдельно. По сути же, ну и так было, поняла, отдельно. Но это автономная республика была. То есть карты бы уже и так бы воспринимали бы Крым даже тогда, до войны, как туз. То есть оно отдельно, поняла, от Украины, от России. Оно посередине просто находится и все, типа. Угу, угу. Вполне. То есть, видишь, карты как показывают, что Крым и не был украинским. Но я не думаю, что он был и российским. То есть это как отдельная какая-то территория, понял? Вот узом падает. Вот просто не знаю. А про татары вообще забыли все. Понимаешь, что все их территория. Поэтому я не знаю даже. Это как-то так странно. Карты на Крым показывают постоянно. Да.